Привет, комрады! Я хотел рассказать о костре из двух бревен. Вот тут нечто подобное сделал. Вон сушину нашел, упавшую, упала она недавно. К ней подкатил сухую. Ну, все как-то работает. И вот немного хотел остановиться на том, каков это костер, какие от него впечатления. Меня этому костру научил мой наставник по охоте, таежник, профессиональный охотник, профессиональный лесоруб с более чем 50-летним стажем. Он ночевал у подобного костра, но дерево, которое он использовал, было немного другим, нежели у нас в европейской части России. Например, находил здоровый заваленный кедр, сантиметров 50 толщиной. Здесь у меня сушина, 35 приблизительно. 50, 70, чем толще, чем лучше. Брал сучья от этого кедра, заваливал их вот так под бок, и все загоралось. Лично мое впечатление от кедра: я не был зимой в Сибири, был только летом. Он практически всегда горит, то есть он лежит на земле, все равно какой-то смолистый, всегда у меня зажигался нормально, даже в сырую погоду. А у нас здесь немного полежало дерево, если вы, конечно, не в Крыму, оно уже сыреет, то есть не всегда можно найти сушину, вот, лежачую, сухую. Это раз. Два, на мой взгляд, недостаток этого костра, что он такой не горящий, скорее какой-то тлеющий. Спать к нему нужно очень близко. То есть в упор, вот здесь вот на расстоянии 30 сантиметров от костра еще жар чувствуется. А если вы ляжете дальше, то жар уже здесь слабее. Это раз. Два, что вот наши елки, которые здесь растут у нас чаще, в европейской части России, они все-таки стреляют. То есть если вы ляжете так близко, то вы прожжете одежду. Что еще мне не понравилось в костре? Слабый он, слабоватый. То есть спать надо очень близко. Обычно я, когда ночую возле костра, я делаю костер из 3 бревен. От него жара больше. Там уже на расстоянии 70 сантиметров спишь, и жар чувствуешь нормально. На 20 сантиметров ты к нему не приближишься. Просто там такая печка. Вот. То есть в Сибири с тамошним деревом, хорошим смолистым, этот костер вполне прокатывает. Здесь, может быть, тоже, если вы спилили дерево толщиной в 70 сантиметров, сушины ему под бок сантиметров 25 засунули, будет очень неплохо. Ну а так вот он такого тлеющего типа все-таки слабоват. И в сильный мороз я бы не стал возле него ночевать. Это мое мнение, я не навязываю вам это мнение. Мои впечатления от такого костра. Повторю, что обычно я просто клал 3 бревна. Не всегда они так классически хорошо выглядели. Жара много, света много, тепло, хорошо. Спишь. Даже в минус 40 ночевали нормально. Вот такие дела, комрады. Да, еще вот по поводу того, что некоторые люди говорят, что под края там надо забивать какие-то клинья. Но это уже говорят городские люди, у которых нет никакого толком опыта. Никаких клиньев, чтобы вот бревно там куда-то закатывалось, наклонялось, забивать не нужно. Без них все прекрасно тлеет, горит. Вот такие дела. Все, такие поделился впечатлениями. Пока, приходите еще.